И если сохраняется ложе непорочное в людей с обеих сторон, это вменяется в благочестие. Обратите внимание, может, кто видел, идут старик со старухой, светло аж светятся. Вот это называется благочестие. Это не было измены в них с обеих сторон всю жизнь. Где мир, любовь, там говорится и Бог. Где мира любви нет, там и Бога нет.